Сейчас расскажу минусы своего пылесоса, потому что идеальной техники не бывает. Первый минус: после него вообще не хочется возвращаться к швабре. Второй: обычная уборка теперь кажется настоящим мучением. Никаких тряпок, швабр и всего этого больше не хочется. А если серьезно, то я купила его по рекомендации блогера, просто решила попробовать. Хотя особых ожиданий вообще не было. В итоге он моет пол чистой водой и сразу всасывает всю грязь, не размазывая ее по полу, не наматывая волосы на валик, и при этом сам очищается. Я больше не прикасаюсь к грязи руками, а уборка стала намного быстрее и комфортнее.